вы, как председатель правительства, личный контроль, составить еще раз списки, еще раз уточнить, кто бы там что ни говорил. Всем только по закону. Только добейтесь того, чтобы не было взяток и откатов. Искорените это явление. Это одно. Ну и второе, до 30 числа график ликвидации полностью ликвидационных работ там полностью. И мосты, и дороги, и сверху, как вы делаете, все полностью не должны, не забывайте это все. Понятно?